В последнем моем выезде меня постигла беда. У меня сломался подлокотник. Вот она, трещина, по которой он сломался. Так, сейчас вот я на работе и буду делать новое. Делать буду его из стеклопластика. Что у меня получится и как это сделать, я вам покажу. Для начала я створил вот такую конструкцию для того, чтобы укрепить сломавшуюся часть ровно. Склеил ее по месту разлома и натер саму поверхность подлокотника разделительным спиртом. Сейчас буду наносить слои стеклопластика для того, чтобы снять корку, по которой я буду потом делать уже готовый подлокотник из стеклопластика. Взял я немного полиэфирной смолы, потом нарезал стеклоткань. Это вот будет первый слой вуали, потом 3 слоя 300 мата. Сделаем закладную, чтобы не повело наш подлокотник, и закрепим его. Так, значит, берем смолы и наносим его на подлокотник. Так, наносим по всему подлокотнику аккуратненько. Так, берем слой вуали, укладываем его туда и пропитываем полиэфирной смолой. Так, надо, чтобы полностью вся ткань, которая прилегает к подлокотнику, пропиталась. Так, выгоняем пузыри, которые у нас есть. И теперь накладываем слой 300 мата. Вкладываем слой и то же самое пропитываем его смолой. Сейчас я 3 слоя пока положу, потом покажу, как делал закладную. Вот, положила уже 3 слоя стекломатом. Сейчас ставим закладную. Вот она у меня уже отрезана по размеру, кусочек фанеры. Ставим ее вовнутрь сюда. Берем еще смолы, намазываем смолой ее и укладываем сверху небольшой кусочек стекломата. Промакиваем его. Аккуратненько, аккуратненько. Теперь повести наше изделие не должно. Вот такая штука у нас сейчас получилась. Оставляем ее.
Теперь будет она сохнуть. Прошло 1,5 часа, смола застыла. Сейчас я вот здесь по кругу полностью обрежу ее, выбью, ну и покажу то, что получилось у нас. Зашкурю все лишние заусенцы, сделаю подставку, чтобы она не касалась стола, и буду натирать ее разделительным спиртом и накладывать новые слои, делать уже наш сам подлокотник, который будет крепиться к металлоискателю. Вот, получилась у меня вот такая вот конструкция. Сейчас буду закатывать уже основной подлокотник. Приготовил я вуаль, стекломат, полиэфирную смолу, а также еще отрезал вот такую часть от самого крепления. Эта часть будет у нас крепиться к штанге. Так, начинаем. Берем смолы. А также еще натер разделительным спиртом сам подлокотник. Так, наносим смолу, берем вуаль и укладываем ее. Укладываем и промакиваем смолой. Вот, положила первый слой вуаля. Теперь укладываем слой стекломата. То же самое, промакиваем его. Потом я еще положу 3 слоя. Итого у нас будет 5 слоев, после чего я буду ставить уже саму часть, которая крепится к штанге. Вот, положил я 4 слоя стекломата. Теперь будем устанавливать ту часть, которая будет крепиться к штанге. Ставим ее примерно посередине. Как-то так. Да. И теперь сверху тоже берем смолы, намазываем ее смолой и положим 2 слоя стекломата на эту часть, чтобы она у нас держалась. Получилась у меня вот такая вот конструкция. Теперь часика-два ждем, пока это все засохнет, и тогда будем уже разделять. Вот то, что у меня получилось. Сейчас лишнее все отрежем болгаркой, зашкурим все заусенца. Еще надо просверлить дырки под болты, и тогда буду уже ставить ее на штангу. Ну вот, отпилил я все болгаркой, и получился у меня вот такой вот замечательный подлокотник. Просверлил я 3 отверстия для болтов. Сейчас
поставлю на штангу и покажу то, что получилось. Установил я подлокотник на штангу. Использовал я здесь 3 потайных болта. С другой стороны шайба, гровер и гайка, для того, чтобы он не раскрутился. И вот получился вот такой вот удобный вечный подлокотник, который уже не сломается. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки, будет много интересных видео.